Здравствуйте! В эфире «Настоящее время». С вами Наташа Мозговая из студии в Вашингтоне. Главное в программе сегодня. Репортаж из Дебальцево. Наш корреспондент побывала там, где еще вчера разрывались снаряды. Дети солнца против антимайдана. И первая леди США призывает изменить отношение общества к людям с психическими расстройствами. Как обычно, начинаем с Праги. Сергей, вам слово. Спасибо, Наташа. События дня в настоящем времени из Праги. Я Сергей Дорофеев. Здравствуйте. Груз-200. Погибшие солдаты возвращаются домой. Пока договор нормандской четверки обеспечивает относительное спокойствие на Донбассе, появилась возможность начать идентификацию и доставку тел родным. Так, в Донецке тела 23 украинских военнослужащих, погибших под Дебальцево, передали волонтерам. Хотя, как сообщает наш корреспондент, для документальной фиксации груза 200 приглашали представителей Минобороны Украины. Опознать экспертам непризнанный ДНР удалось только тело одного военного, у остальных документов при себе не было. Погибших доставят в морг Днепропетровска, где проведут анализы ДНК. Туда же сегодня должны привезти тела еще 7 солдат и офицеров украинской армии. И теперь в Дебальцево. Сейчас это территория самопровозглашенной ДНР. Город, за который недавно шли ожесточенные бои, возвращается к нормальной жизни. С разбитых улиц Дебальцева моя коллега Шахида Якуб. Трясло так наш, вот в подвале сыпался, ну, как объяснить, цемент с песком, и стекла аж летели в подвал у нас. Вот этот 72-й дом. Вот это, да? Лидия Николаевна, 55-летняя жительница Дебальцева, во время боев никуда не уезжала. Пряталась в подвале. Как и многие другие жители города. А зачем, говорят они, и куда ехать? А с чем выезжать? И что выезжать? У меня сейчас выехала теща с моим сыном. Вернуться не могут. Пенсии переоформляют, когда будет пенсия, неизвестно. Почему-то только вывозили, а возить никто не хочет. По словам представителей Министерства социальной защиты самопровозглашенной ДНР, в Дебальцево сейчас находится около 7 тысяч человек. Около 1000 из них дети. До войны здесь проживало больше 30 тысяч. На следующей неделе у нас уже соседи поприезжают, мы уже созванивались. Ждут света, что еще воду, если на следующей неделе дадут, уже все будут приезжать. Потому что свой дом лучше, чем чужой. Город напоминает руины Второй мировой. Здесь нет ни одного уцелевшего здания. Крыши домов снесены, дороги усеяны воронками от снарядов. С минометов, которые стреляют недалеко, и которые стреляют вот с Козлячего и по городу, вот где-то возле милиции недалеко. Мы слышим, как он здесь выстрелил и там упал. И поймать его, он в течение получаса с одного места работает. Пережили мы это, не дай бог. Отведи Господь, чтоб назад не верталось. Никому не желаю, даже врагу. Но жизнь постепенно налаживается, если можно так сказать. Заработала больница. В центре города дали электричество. Из подвалов люди постепенно выходят и возвращаются в свои квартиры. Но не все, ведь очень многим после боев возвращаться просто некуда. Шахида Якуб, в настоящего времени из Дебальцева. Надежда Савченко прекращает голодовку. Содержащаяся в московском СИЗО украинская летчица начнет питаться соками, а также овощными и фруктовыми пюре. С таким заявлением Савченко обратилась к руководству Федеральной службы исполнения наказания России. Документ в своем твиттере опубликовал адвокат летчицы Марк Фейгин. Такое решение Савченко принимает по рекомендации защитников, которые проконсультировались с украинскими медиками. Ранее Надежда начала питаться куриным бульоном. Отмечу, голодовка Савченко продолжалась 82 дня. На правозащитников навешивают унизительный лживый ярлык иностранных агентов. Об этом заявляет белорусский правозащитник Олесь Беляцкий. Вице-президент Международной федерации прав человека, председатель закрытого белорусскими властями правозащитного центра «Весна» выступил на сессии Совета по правам человека ООН в Женеве. Вот фрагмент его речи. Во многих странах и в Беларуси правозащитникам не дают действовать. Наш голос подавлен и не слышен. Правозащитники сталкиваются со многими препятствиями в своей деятельности. Постоянно подвергаются угрозам, нападениям, жестокому обращению, убийствам, насильственным исчезновениям, клевете, незаконной слежкой и произвольным задержанием. Против них направлены законы, определяющие их легитимную деятельность как антигосударственную и навешивающие на их унизительный лживый ярлык иностранных агентов, как это делается в России.
Олесь Беляцкий провел более 1000 дней в колонии по обвинению в сокрытии доходов, вышел на свободу в июне прошлого года. Коллеги правозащитника убеждены, причина преследования – его активная деятельность. Гражданское общество Беларуси считало Беляцкого политическим заключенным. В ООН его арест признали следствием нарушения права человека на свободу объединений. Это «Настоящее время». Далее эфир коллег с заседания ООН в Женеве к заседанию ООН в Нью-Йорке. Наташа, продолжайте. Да, Сергей, Совет безопасности ООН собрался сегодня на очередное заседание по Украине. Их было уже больше 30. Свидетелем выступил заместитель генерального секретаря ООН Джеффри Фелтман. Он заявил, что значительного прогресса добиться не удастся, если не будут соблюдены все условия минских договоренностей. Вице-президент Джо Байден в телефонном разговоре с премьер-министром Арсением Яценюком принес свои соболезнования в связи с трагедией на шахте имени Засядько. Он также выразил сожаление, что боевики ДНР, которые контролируют территорию, где расположена шахта, воспрепятствовали доступу украинских спасателей. Главнокомандующий силами НАТО в Европе генерал ВВС США Филипп Бридлов заявил, что Россия продолжает превращать аннексированный год назад Крымский полуостров в военный форпост для усиления своего контроля над Черноморским регионом. Конфликт на востоке Украины продемонстрировал, что любой, даже относительно спокойный регион постсоветского пространства в течение считанных недель может превратиться в театр военных действий, если вовремя не отреагировать на события. Эффективность же действий Запада по ликвидации нарастающих конфликтов напрямую зависит от того, насколько оперативно смогут отреагировать НАТО и ЕС. Продолжение темы в материале Вадима Оленичева. Руководство НАТО не может закрывать глаза на уязвимость некоторых своих рубежей, в первую очередь стран Балтии. Об этом заявил приехавший в Вашингтон полковник Майкл Фостер, командир 173-й воздушно-десантной бригады армии США. Он рассказал русской службе «Голоса Америки» о своих недавних поездках в страны, граничащие с Россией, и о том, какой шок испытывают их жители из-за нарастающей военной угрозы со стороны Москвы. «Мы очень напуганы», — жаловались американскому командиру поляки. «Наверное, следующие мы», — говорили полковнику Фостеру в Литве. «Мы ждали американских солдат несколько десятилетий», со слезами признались ему жители Эстонии. По словам Майкла Фостера, все эти встречи убедили его в том, что защита восточных рубежей Европы – дело не только самих европейцев. Она, безусловно, входит и в сферу жизненных интересов США. Как сказал Фостер, глубоко ошибаются те американцы, которые считают кризис в Украине исключительно европейской проблемой. Естественно, всегда есть люди, которые спрашивают, как и для чего мы применяем нашу военную силу. И у них есть полное право задавать такие вопросы. Это часть нашей демократии. Я бы сказал этим людям следующее. То, что мы находимся в Европе и вкладываем туда наши человеческие, материальные и финансовые ресурсы, дает положительный результат. Он заключается в том, что мы демонстрируем наше единство и даем всем понять, мы ценим наше членство в НАТО и не дадим в обиду наших союзников. 173-я воздушно-десантная бригада – прославленное соединение, которому в этом году исполняется 100 лет. Бригада входит в состав сил быстрого реагирования НАТО и постоянно базируется в Европе, хотя ее солдаты несли службу и в Афганистане. Но в свете последних событий командование приняло решение расширить операцию под кодовым названием «Atlantic Resolve». Ее цель – усилить систему обороны восточноевропейских стран, членов НАТО. Силы быстрого реагирования не только увеличиваются по численности, но и делятся как на основные подразделения, так и части повышенной мобильности. В течение года НАТО планирует сформировать полк особого назначения, насчитывающий 5000 солдат и офицеров. При необходимости его передислокация в любую точку Восточной Европы займет всего 2 суток. Общая же численность сил быстрого развертывания НАТО, помимо регулярных войск, будет доведена до 30 тысяч военнослужащих. В то же время, поскольку речь пока не идет об открытом международном военном конфликте, европейские лидеры не раз подчеркивали, что действия военных находятся под полным контролем правительств Соединенных Штатов и Евросоюза. В связи с этим представители США в Североатлантическом альянсе предлагают разработать схему ускоренного принятия политических решений в случае кризиса. Бессмысленно располагать лучшими в мире войсками, говорят они, если медлительность политиков не позволит им своевременно проводить операции. Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев. Настоящее время. Вашингтон. Комитет защиты журналистов выразил сомнение в том, что убийство Бориса Немцова будет эффективно расследовано. В заявлении организации отмечается, что в марте 2014 года президент России Владимир Путин охарактеризовал оппозицию как пятую колонну. А начиная с 2012 года подконтрольные государству телеканалы изображали Немцова и других оппозиционеров как лиц, берущих деньги у Запада. В документе подчеркивается, что в делах о нападении на журналистов, расследовавших факты, о которых говорил Немцов, также не были выявлены заказчики и организаторы преступлений. Борис Немцов был другом и соратником Гарри Каспарова, председателя Фонда прав человека. Комментарий Каспарова «Настоящему времени».
политическое убийство – это всегда трагедия для страны. Тем более убийство человека такого калибра. Ну, мы видели по траурной демонстрации в воскресенье, по тому, как прощались Борис и люди в Москве, что это был за человек. То есть, и все эти рассказы кремлевской пропаганды о том, что он не представляет никому интереса, это все на самом деле миф, потому что в нормальной политической жизни такие люди, как Борис Немцов, они всегда находят свое место. И, конечно, то, что Россия пошла по такому пути с президентом Путиным, никогда не скрывавшим свое ГБшное прошлое, а также и настоящее, и будущее, имея, в принципе, наверное, может быть, и небольшой шанс все-таки получить президента Немцова. Вот результат этого мы видим и сейчас. Россия так пока себя не нашла. И вот тот факт, что нету Бориса с нами, это говорит о том, что этот поиск будет очень тяжелым. И цена, которая будет заплачена за то, чтобы Россия в конце концов, в общем-то, себя обрела как государство без этих имперских синдромов, без кошмаров, без крови, без репрессий, эта цена будет еще выше просто. Вот. На самом деле кровь, она имеет такое свойство как бы материализоваться в политический кошмар. То есть, и за эти выстрелы, которые раздались на мосту, в общем-то, платить будет вся страна. Просто пока многие этого не понимают еще. Но, в общем, ясно, что без Бори российская политическая жизнь, она осиротела, и будущее России, свободной России, а его, конечно, будет очень не хватать. Между тем, появились первые подробности доклада Бориса Немцова по Украине. Тему продолжат наши коллеги в Праге. Свой доклад Борис Немцов назвал «Путин. Война». Его политик готовил в последние недели своей жизни, но так и не успел обнародовать. Соратники-оппозиционеры информацию пытаются восстановить. По их словам, Немцов хотел доказать, на Донбассе гибнут именно российские солдаты и офицеры. Выложенные в Твиттере записки, написанные от руки, Немцов и его собеседник опасались прослушки, говорится: «На меня вышли десантники из Иваново, 17 убитых, денег не дали, имеется в виду, солдатам не дали, но пока боятся говорить». По словам соратников Немцова, он имел в виду бойцов 98-й дивизии ВДВ. Между тем, обсуждение версии убийства политика не утихает. У прокремлевских сил версии свои, исключительно оборонительные. В руководстве движения «Антимайдан» уверены, виновных надо искать за океаном. «Антимайдан» – что это за явление? А точнее, что это за технология? Анализировал Александр Касаткин. На фоне неудобных для Кремля событий, введения экономических санкций, падения курса рубля, сокращения социальных программ, в Москве создано общественное движение, призванное объединить патриотически настроенных граждан. Несмотря на парадоксальность названия в российских реалиях и декларация о том, что целью организации является не допустить в России событий, подобных киевским, «Антимайдан» уже достиг поставленной цели. В самых разных частях России громко называющие себя патриотами начали приходить на оппозиционные митинги и активно мешать их проведению, придумывать свои акции, которые работают для самых разных аудиторий. В Перми в четверг поступили в продажу куклы «Вуду Майдан», в комплект которой входят 5 иголок и наклейки, на которых изображены Барак Обама, Джон Маккейн, Петр Порошенко, Джон Керри, Виктория Нуланд, Арсений Яценюк и Александр Турчинов. Саркастический, такой провокационный проект. Он был изначально направлен на то, чтобы показать властям, в первую очередь киевским, во вторую очередь тем, кто состоит за ними за рубежом, что их действия похожи больше уже на цирк и на какую-то комичную постановку. Однако участники «Антимайдана» и главные его организаторы выступают и более серьезной поддержкой, особенно в случаях, когда официальную позицию озвучить пока невозможно. В Москве в четверг лидеры «Антимайдана» заявили, что убийство оппозиционного политика Бориса Немцова – дело рук американских спецслужб. Прямую на нас нападать никто не будет. Еще есть чем ответить. Спасибо Сталину, он оставил заряд на столько поколений вперед. Предавать и убивать за деньги спонсоров они готовы, а умирать за деньги они не готовы, заявил ранее один из организаторов, хирург Залдастанов. То, что говорят и пишут организаторы этого «Антимайдана», могло бы дать пищу для прокурорских
представлений. Все популярные у населения темы находят отражение в высказываниях антимайдановцев. Это единство русского народа, славные традиции предков, борьба с коррупцией и защита интересов русскоязычных за границей. Однако не все патриоты, в частности священнослужители, считают, что главная угроза России исходит от Запада. Казалось, кто-то дестабилизацию вносит в наше общество. Какие-то там майдановцы, какие-то пятая колонна и так далее. Это люди, которые просто показывают на какие-то недостатки нашего общества. Вместо того, чтобы обратить на это внимание, как легко мы, опять же, причисляем их там к нацистам, и к фашистам, и к продажным девкам капитализма. Впрочем, не всегда пафосная риторика позволяет антимайдановцам избежать неловких ситуаций. Если мы действительно позволим, чтобы вот этот призрак 90-х внес в Кремль вот этих вот оранжевых бесов, то первое, что мы получим, это, конечно, это до конца разворованную страну. Могли бы дать ответ по поводу расследования господина Алтурова, связанное с недекларируемым вашим домом в поселке Жуковка, 21 век, площадью более 8 тысяч квадратных метров? Дом строится не один год. И такая сложная ситуация, что те громадяне, которые показаны, действительно показаны, они показаны непосредственно на их зарплату, которая у меня есть, социальная зарплата в отношении дохода. Если вы посмотрите внимательно доходы, которые показаны на эту году, потому что, естественно, за это период времени, то это порядка сотни миллионов рублей. Согласно новой военной доктрине России, расширение НАТО стоит на первом месте как главная внешняя военная угроза, а попытка устроить оранжевую революцию является главной внутренней угрозой. Антимайдан – это общественная инициатива по предотвращению госпереворота. Госпереворот в условиях России – это 100%. Это убийство миллионов людей. То есть антимайдан – это организация самозащиты, то есть право людей на самозащиту и на самооборону. Раньше на прокремлевских акциях оказывались работники бюджетной сферы и студенты. Интернет был полон сообщений о расценках участия в подобных митингах. Теперь в акциях антимайдана участвует не одна 500-рублевая массовка, но и вполне боеспособные граждане. Они вполне готовы бороться против врагов России не только путем дискуссий. Соорганизаторами антимайдана стали и один из сопредседателей партии «Великое Отечество» Николай Стариков, участник боевых действий в Афганистане, член Совета ветеранов Афганистана Вячеслав Шабанов, чемпионка мира по боям без правил Юлия Березикова. Мне кажется, что антимайдан просто очень многое взял от «Черной сотни». Структуры, которые возникли как раз вот в условиях достаточно острого социального и политического кризиса, с которым столкнулась дореволюционная Россия в начале 20 века. К антимайдану практически сразу присоединились и казаки. По словам заместителя атамана Центрального казачьего войска Андрея Шустрова, соответствующее воззвание подписали 11 атаманов. Александр Касаткин. Настоящее время. К чему может привести патриотический угар массовой акции, как минимум к оскорблению? «Мы не майдауны» – это один из лозунгов недавнего шествия в Москве, организованного прокремлевским движением, возмутил многих думающих людей. Протест объявили благотворительные фонды, волна недоумения прокатилась по социальным сетям. Один из лидеров антимайдана, глава байкерского клуба «Ночные волки», Александр Залдостанов, известный как хирург, вынужден был оправдываться. Однако прощения за эти лозунги так и не попросил. Люди и звери на сцене и в жизни. В материале моего коллеги Александра Кулыгина. Если вдруг соскочит свет во время спектакля, вообще не обращай внимания. В Московском театре простодушных премьера. Играют притчу антиутопию под названием «Зверь». Выжившие после мировой катастрофы, но потерявшие память люди ищут себе подобных, опасаясь встречи со зверем, неведомым, внушающим хтонический ужас существом. Однако воплощенное зло принимает вполне себе человеческий облик. Люди в неведении, уже не разобрать, где зверь, где человек. В общем, все как в жизни. Сбылось! Здравствуй, человек! Обычная история. Подростки в Самаре, Питере и Екатеринбурге, щеголяя хлестким, как им кажется, словечком «даун», устраивают моббинг какому-нибудь слабаку. Сегодня этот невзыскательный формат дворового общения осваивает пространство центральных улиц и площадей. И вот вам уже готовый политический лозунг.
у актера и известного московского фотографа Владимира Мишукова 4-й ребенок в семье родился с синдромом Дауна. Это он, Мишуков, после репортажа о шествии московского антимайдана, написал на своей странице в Фейсбуке: «Платон, сыночек мой, я хочу, чтобы ты знал, в какой стране ты живешь. И никогда, слышишь, никогда не питал никаких иллюзий». Это отвратительно, это мерзость. Любое оскорбление, а еще по какому-то такому признаку, связанному с медицинским или диагнозом, или с ограниченными возможностями, по-моему, это просто ниже человеческого плинтуса, я бы так сказал. От неприятия людей с ограниченными возможностями, считает Владимир, один шаг до политической нетерпимости. Вместо того, чтобы открывать для себя новый объем бесконечно многообразного мира, иной формат красоты, мы выстраиваем вокруг себя границы, не желая обременять себя новыми знаниями о том, как устроен мир человека, который живет рядом. Любого человека, даже нормального. По-моему, люди, которые написали на георгиевской ленте белым по оранжевому, по черному написали этот лозунг, у меня есть ощущение, что они не понимают не только, что такое люди с синдромом Дауна, кто такие люди с синдромом, они не понимают, что такое Майдан в его порыве первоначальном, изначальном. И, по-моему, не понимают, что такое георгиевская ленточка. В московском мире Мельпомены театр простодушных – это такой мерцающий огонек. Нет постоянной сцены, многие площадки требуют пусть немного, но заплатить за аренду. Поэтому дети солнца часто гастролируют. В ближайшие дни отправляются в Иваново открывать иной формат красоты. Александр Кулыгин. «Настоящее время». Это «Настоящее время». И вновь передавать время, опять же, слово в Вашингтон. Коллеги продолжат тему отношения общества к людям, не похожим на других. Наташа. Первая леди США Мишель Обама на форуме в Вашингтоне дала старт новой общественной кампании, лозунг которой «Измени отношения». Имеется в виду отношение к людям, страдающим от психических расстройств. И это не только американская проблема, рассказывает Александр Панов. В какой-то момент солистка группы GLR перестала петь и расплакалась. Несколько месяцев назад одна из участниц этого ансамбля, Симона Бэттл, не выдержав битвы со своими персональными демонами, покончила жизнь самоубийством. В США ежегодно счета с жизнью сводят почти 40 тысяч человек, 90% из которых психически нездоровы. Чаще всего у них хроническая депрессия или наркотическая зависимость, в том числе от медикаментов. Группа GLR участвует в новой общественной кампании, цель которой – изменить отношение общества к психически нездоровым людям. Их гораздо больше, чем мы думаем, свидетельствуют данные нового исследования Национального института психического здоровья. 42,5 миллиона американцев, почти каждый пятый взрослый житель страны, страдает от различных психических расстройств и заболеваний. Люди стыдятся говорить об этом и не получают помощи. Новая инициатива призвана в корне изменить ситуацию. Особенно тяжелая ситуация сложилась среди бывших военнослужащих. Ежедневно 22 ветерана армии совершают самоубийство. Для семей военных Мишель Обама и Джилл Байден 2 года назад учредили движение «Объединяя усилия». Сегодня кампания выходит на новый уровень. Правительство не в силах это сделать в одиночку. Это не вопрос одной лишь политики или бюджетного финансирования. Это вопрос культуры. Нужно менять не политику, а отношение всего общества к таким людям. Голливудский фильм в русском прокате, названный «Мой парень псих», помог Америке непредвзято взглянуть на проблему. Продюсер фильма Брюс Коэн надеется, что общество готово сделать следующий шаг. Движение стремится к тому, чтобы эти 5 знаков, 5 символов, отражающих разные стадии психического расстройства, знал каждый американец. Наше движение объединяет представителей государства и частного бизнеса, профессионалов-медиков и общественные организации, школы и церкви и еще множество людей. Мы хотим научить американцев смотреть на эту проблему по-другому, дать им навыки оказания помощи тому, кто испытывает психические проблемы. Наша организация, участвующая в этой кампании, обучила свыше 3000 американцев в Мэриленде и Миссури тому, как следует помогать людям с расстройством психики. А наша методика успешно применяется в 23 странах мира.
Пришло время помочь всем, кто скрывает свои проблемы. Физическое здоровье невозможно без здоровья психического. Психических болезней не нужно стыдиться, и ими нельзя попрекать. Признаться, что у вас проблемы, это не слабость, а признак силы. Когда в США и во всем мире это поймут, проблема начнет решаться. Множество семей, множество жизней будут спасены. Александр Панов, Дмитрий Шахов. Настоящее время, Вашингтон. В последние дни в Вашингтоне разгорелся скандал, вызванный информацией о том, что Хиллари Клинтон, занимая пост госсекретаря, пользовалась для служебной переписки личной электронной почтой. Кроме того, этот почтовый ящик располагался на ее личном сервере, установленном в Нью-Йоркском доме четы Клинтон. Между тем, с 2005 года в Госдепартаменте существует жесткое правило. Госчиновники должны использовать в своей работе исключительно рабочую почту, в том числе с целью архивирования переписки. Возможно, история вызвала бы менее горячие споры, если бы речь не шла о вероятном кандидате в президенты США от Демократической партии. Сама Хиллари Клинтон так отреагировала на скандал в своем твиттере. «Я хочу, чтобы люди увидели мою электронную переписку. Я попросила опубликовать ее. Мне ответили, что рассмотрят просьбу максимально быстро». Другая тема – бесплатная лекция среди произведений искусства. Так предлагают провести обеденный перерыв сотрудники Национального музея творчества женщин в Вашингтоне. Подробности в репортаже Елены Джамбер. Сотрудники Национального музея творчества женщин считают такую бесплатную лекцию в обеденный перерыв удачной идеей. В наше быстротекущее время, когда цена каждой минуты возрастает, посетителям все труднее выкроить выходной день специально для посещения музея. Национальный музей творчества женщин – это единственный музей в американской столице, где все представленные произведения, более 5000, выполнены только женскими руками. Сегодня все больше и больше женщин активно участвуют в общественной жизни и вторгаются в политику. Но изменилось ли отношение общества к женщине-художнику и творцу? Я бы сказала, что отношение общества к женщинам изменилось. Однако, заглянув в аукционные листы и посмотрев на цифры, видно, что неравенство между мужчинами и женщинами в искусстве остается до сих пор. Например, в конце прошлого года картина Джорджии О'Кифф была продана с аукциона за $44 миллиона. И это самая большая сумма, заплаченная за произведение женщины-художника. Казалось бы, большой прогресс, но если сравнивать это со $142 миллионами, отданными за картину Фрэнсиса Бэкона, становится ясно, что гендерное неравенство присутствует в восприятии ценности работ коллекционерами. Именно так думали основатели Национального музея творчества женщин, американцы-супруги Холлидей, передавшие свою обширную коллекцию в дар музею. Они начали собирать ее в 60-е годы прошлого века, когда обнаружили, что произведения женщин-художников недостаточно представлены в музейных коллекциях и на крупных художественных выставках. Очевидно, что в любой области искусства при оценке художественных произведений все еще существует определенный шаблон восприятия, учитывающий пол, национальность автора, социальный и экономический его статус. Критики признают, что больших успехов в области искусств добиваются все-таки представители белой расы, мужского пола и преуспевающего экономического класса. После создания музея критики-искусствоведы наконец заметили, что иногда женщины-художники в творчестве радикальны более мужчин. Категоричное утверждение одного из критиков прошлого столетия о том, что женщин, равных Микеланджело или Рембрандту, Делакруа и Пикассо, нет, смело можно оспорить на примере известных живописцев. Среди них Наталья Гончарова и Варвара Степанова, чьи работы тоже представлены в этом музее. В библиотеке музея и научно-исследовательском центре собрана информация о 18 тысячах женщин-художников всех эпох и народов. В прошлом году наш музей принял участие в большом проекте компании Google, посвященном Международному женскому дню, где мы представили целую экспозицию материалов, хранящихся в нашей библиотеке. В этом году мы намереваемся принять участие в 3-м ежегодном спецпроекте Википедии, посвященном Дню 8 марта. Основоположники музея супруги Холлидей с самого начала видели свою миссию в продвижении художественного творчества женщин всех национальностей и эпох. И, пожалуй, лучшего места для празднования Международного женского дня в Вашингтоне не найти. Елена Джамбер, специально для настоящего времени, Вашингтон. На этом мы закончим программу «Настоящее время». Ее подготовили для вас «Голос Америки» в Вашингтоне и «Радио Свобода» в Праге. Спасибо за внимание. Сергей, до понедельника. До понедельника. Мы благодарим коллег в Вашингтоне и всех наших зрителей. Смотрите нас в эфире своих национальных телеканалов. В настоящее время вновь, как уже сказали, наступит в понедельник. Я Сергей Дорофеев. Хороших выходных.